Так, ассаламу алейкум. Масло. Щетки пришли, установили. Идет сборка стартера. Полтора дня, даже сутки не прошло стартером. Доставка. Сейчас собираем обратно. Все смазано и собрано. Так, стартер установлен. Будем пробовать. Пробный запуск. Сюда. Так. Еще раз. Еще раз. Все в идеале. Все, давай это баху мазня. Чтобы в бок очень дальше электрика. Все на честном условии. Это все центральный.